Готові зробити так, мені, будь ласка, нове знайомство. Так. Почекайте будь ласка, не хвилин. Дякую. В цьому немає нічого дивного, адже відтепер кожної неділі в кафе Прецлава будуть проводити швидкі знайомства, під час котрих ви можете завести нових знайомих, зустріти бізнес-партнерів і навіть своє кохання. организация сучастной черниги в данном проекте ну, мы являемся организаторами как бы этого проекта мы в принципе давно хотели уже его реализовать но как бы сейчас только получилось как самая выникла идея створить встречи в чернигове ну наша организация современный чернигов как бы мы постоянно пытаемся сделать какие-то идеи как-то делать больше общения между людьми так как сейчас уже все привело к тому, что люди общаются только в социальных сетях, поэтому мы хотим сделать больше живого общения. Это один из первых, как бы, проектов, которые сейчас будут, в дальнейшем у нас будет еще очень много интересного. Время, ребята, меняемся. Данный кафе находится в центре города. Это удобно для участников проекта. Интерьер кафе достаточно романтичный и способствует общению и знакомству с новыми людьми. Чи у Вас в плане під час организации этого захода? Организовывать было не сложно. Главное, дать нужную информацию, чтобы люди услышали и узнали о нас. Сложность состояла в том, что парни подавали намного меньше анкет, чем девушки. Поэтому идет как бы, по количеству не затыковка. Отже, не вагайтеся, подавайте свої заявки і доля вам обов'язково усміхнеться.